Уже не за горами самый главный весенний праздник 9 мая. И в этот день мы вспоминаем известных и неизвестных героев, которые сложили головы, защищая нашу Родину. А ведь среди этих героев были и дети. И вот как раз о них сейчас я и расскажу стихотворение, которое написала русская поэтесса Римма Казакова. На фотографии в газете нечетко изображены бойцы, еще почти как дети, герои мировой войны. Они снимались перед боем в обнимку, пятеро у рва. И было небо голубое, была зеленая трава. Никто не знает их фамилий, о них ни песен нет, ни книг. Здесь чей-то сын, и чей-то милый, и чей-то первый ученик. Они легли на поле боя, жить начинавшие едва, и было небо голубое, была зеленая трава. Забыть тот горький год неблизкий мы никогда бы не смогли. По всей России обелиски, как души рвутся из земли. Они прикрыли жизнь собою, жить начинавшие едва. Чтоб было небо голубое, была зеленая трава.